Верный? А ну целуй маму. Целуй маму. Целуй маму. Ты мой хороший. Шапку не трогай, маму целуй. Молодец. Да, сейчас все буду грязная в твоих соплях. Какая щетина? Ты что, не бреешься? А? Ты что, не бреешься? Целуй маму. Ты молодец. Молодец. Муа. Мой нос. Мой нос. Шапку не трогай. Щечку целуй. Верный? Целуй маму. Ты мой сын, да, вот ты мой сын, все, молодец. Иди гуляй, иди гуляй, иди. Всем привет! Сегодня расскажу про препарат Седиминум Плюс. Постоянно поступают вопросы, как им пользоваться, потому что с Седимином уже все разобрались. С Еселеном тоже вообще все идеально и понятно, там отличная инструкция. А вот с Седиминум Плюс ничего не понятно. Там огромные дозы написаны только на коров и телят, про коз вообще ни слова. Так как же его колоть, какие дозировки и чем он вообще отличается от других аналогов? Ну давайте все по порядку. Сначала расскажу про мой любимый Еселен. Прекрасный препарат, понятная инструкция, адекватные дозы в инструкции. Состав. Действующее вещество 0,5 мг на миллилитр селена и 50 мг на миллилитр витамина Е. Витамин Е вообще это очень мощный антиоксидант. То есть любые препараты, которые содержат в своем составе витамин Е, заходят более мягко и меньше шансов интоксикации. К тому же витамин Е участвует в поддержании детородных функций. Если у вашей козы есть проблемы с охотами, то витамин Е это первый помощник в этом. Либо если у вашего козла какие-то проблемы, там кроете, например, козу, и козы остаются пустые, или ваш козел вообще, например, не хочет крыть козу. Вот тоже витамин Е, можно прям ударные дозы, вот это очень отлично помогает для этого. То есть Еселен это лучший и безопасный препарат, на который мы будем равняться по действующему веществу. Далее седимин от 18 до 20 мг на миллилитр железа, от 5 до 7 мг на миллилитр йода и от 0,16 до 0,20 мг на миллилитр селена. Тут уже есть йод и железо. Из-за йода его обычно и используют. Если есть дефицит по йоду, о том, как проверить его, я говорила в предыдущем видео о витаминах. На седимин также нет инструкции по применению козам. А любители приравнять козу к теленку, то тут уже не раз за это платили жизнью козы, а потом орали, что это препарат очень плохой. Ну, к этому мы еще вернемся. Далее, наконец-то, Седиминум Плюс. Состав: железо 15,5 мг на миллилитр, йод 6 мг на миллилитр, магний 6 мг на миллилитр и селен 0,35 мг на миллилитр. Тут уже у нас появляется магний, он очень нужен тем козам, которые любят покрутить головой. А вот меня однажды судьба спасла, не купить такую козу. Когда-то, если помните, у меня были занянки, которые ко мне приехали из дружественного хозяйства. Вот я их продавала, либо предлагала обмен на каких-нибудь нубийцев, потому что нубийцы мне, конечно же, интереснее, чем занянцы. Вот, и мне одна женщина предложила мою отличную классную зааненку с хорошим удоем, уже покрытую вот-вот накануне окота, с огромным выменем поменять на молодую козочку, нубийку, там 80%, что-то такое. Я вроде как согласилась, потому что у той козочки мне очень понравилась шея, то есть она была такая тонкая, звонкая, я очень люблю легких нубийцев, вот, и у этой нубийки была именно
как-то непропорционально тонкая шея. И мне как раз вот это хотелось бы влить как бы в моих коз, потому что козы у меня не все, конечно, но у меня есть козы, которые именно такие широкие и мощные, а мне это не нравится. Мне все-таки хочется, чтобы коза была такой более легкой, в больше молочном типе, чем они у меня есть. Поэтому мне хотелось вот эту козочку я увидела, и мне понравилась конкретно вот ее шея. То есть там не вся коза, там не ее удоя, не что-то еще, а вот конкретно очень понравилась вот шея у этой козы. И я только из-за этого согласилась обменять, как бы вот так, грубо говоря, неравноценно, то есть козу там с хорошими удоями, да, на молодую козочку, которую еще крыть не знам когда. Вот. И вроде у нас все договорились, но потом хозяйка по какой-то странной причине, я так предположила, что у нее ее зарезервировали, то есть люди готовы были ее купить, дать ей денег, и то есть она, я так понимаю, хотела просто, ей было лучше бы получить за нее деньги, чем другую козу, поэтому она как бы в итоге отказала, грубо говоря, вот, я ей говорю, вы, наверное, ее просто продали, да, там, передумали, вот она говорит, нет, не продала, и снимает мне видео, и вот у нее эта коза вот так вот вся прям головой крутит, не переставая, то есть сняла мне короткое видео, там, несколько секунд, и эта коза вот вся голову назад запрокидывает, я, конечно, не стала с ней спорить, там, что-то рассказывать, но я думаю, вот как меня судьба спасла, как бы не купить такую козу, вот, потому что с такими людьми обычно начинаешь говорить, что вот у вашей козы там недостаток магния, они начинают говорить, какой недостаток магния, она просто так потянулась, она просто так хотела на меня посмотреть, там вот так вот голову вывернула, чтобы ей меня виднее был, или что-то такое люди начинают вам вот рассказывать, вот, поэтому, лучше даже не спорьте, вот, собственно, для таких коз, которые вот так вот голову назад запрокидывают и крутят вокруг своей оси головой, вот этот магний очень нужен, поэтому вот этот вот седиминум, если у вас есть такие проблемы, то, конечно, он вам лучше будет, чем предыдущие препараты, о которых я говорила. У меня с моими козами этих проблем нет. А еще, кстати, тут на днях увидела видео, что, оказывается, все нубийцы кашляют. У меня, видимо, какие-то неправильные нубийцы, потому что мои нубийцы не кашляют. И очень обидно слышать от козоводов о том, что все нубийцы кашляют, о том, что это особенность породы. Господи, какая особенность породы? Вот, я не знаю, это то же самое, что сказать, там, я не знаю, вот, там, дети какие-то определенные, вот, они там болеют просто потому, что у них такая особенность, я не знаю, я не понимаю просто, вот, допустим, там, 3-й Г-класс, он постоянно болеет, там, потому что у них такие особенные дети, они там друг друга перезаражают или еще что-то, я не знаю, это... Просто хочется и плакать, и смеяться, и не знаешь, что лучше. То есть у нас сейчас там ОРВИ или каких-то гельминтов приравнивают к особенностям породы. Я не могу. Эмоции у меня после этого просто зашкаливают от таких высказываний. Я не знаю, зачем это говорить? Вот лучше бы промолчали. Кашляют у вас козы, не хотите или не можете вы лечить это. Зачем это вот людям рассказывать, что это нормально? Люди же сейчас поедут куда-нибудь коз покупать, скажут, у вас нубийцы кашляют, да, это нормально, давайте мы их заберем. А потом выяснится, что у них там все козы заражены простейшими, они считают, что они гастрогонят и вермеком, и у них никаких простейших быть не может. Или что все поголовье там болеет вирусными инфекциями, а они считают, что это особенность породы. Вот, просто где здравый смысл в этом? Мне бы очень хотелось, чтобы люди услышали, что не бывает такой особенности породы, там козы с хромыми ногами, козы с кашлем, козы, я не знаю, с крутящимися головами, козы там с коленями, которые гнутся вправо-влево. Не бывает таких коз. Это не особенность породы. Это болезнь. Таких коз нужно либо лечить, либо выбраковывать.
Нет таких коз, которые прочищают свои горлышки перед кормлением. Это просто значит, что вы их кормите чем-то пыльным, пыльным сеном, пыльным зерном. Только поэтому у вас козы, скорее всего, кашляют конкретно перед кормлением, потому что вы им даете что-то пыльное, а не потому, что это особенность породы. Итак, отошли немножко от темы, но я просто не могу не сказать, когда вот люди начинают вот так вот с полной уверенностью в себе рассказывать о том, что вот какие-то такие особенности породы есть у коз, что они все там кашляют. Ну вот я держу нубийцев, вот скоро будет 10 лет. У меня ни одна коза, ни одна нубийская коза никогда не кашляла. Чтобы это было вот постоянно, систематично, что вот они там, что-то у них случилось, они покашляли. Да, я, может, там за месяц вижу там 3 раза у меня какие-нибудь козы кашляют, и то от того, что там то мошка залетела в нос, то есть я вижу причину, то она оделась носом на какую-то там траву острую, да, там чихнула или еще что-то, но это не такой кашель, что она стоит и там откашливает, вот просто в моменте как бы больше фырканье, чем кашель. Вот там в нос залетела вот какая-нибудь мошка, вот, например, когда мы ходим гулять в лес, там комары, что-то такое, мошки. Вот, они могут, да, попасть в нос, и коза больше как бы отчихивается, нежели кашляет. Ну, так, чтобы у меня козы кашляли там перед кормлением, перед чем-нибудь еще, что у нее там что-то случилось, и они начали кашлять, не бывает такого. Так, закрыли эту тему, пойдем дальше, а то меня прям уже злит это. Возвращаемся к Седиминум плюс. Инструкция тут, конечно, просто жуть. Коз там, естественно, нет в инструкции. А для любителей приравнять козу к телятам лечебная доза 2,5 мл на каждые 10 килограмм теленка. То есть на 50-килограммовую козу это 12,5 мл. Лечебная доза. А профилактическая доза теленку это 1,5 мл на каждые 10 килограмм. То есть на козу 50 килограмм это 7,5 мл. И вот представьте себе, находились люди, те, которые кололи даже в 2 раза меньше, потому что, думая, что это действительно большая доза, кололи в 2 раза меньше, и козы погибали, потому что люди даже не пытались понять, чего и сколько нужно этой козе. Итак, вернемся к нашим баранам. То есть я уже говорила, что у нас есть Е-селен, который мы можем поставить в пример по селену. Мы же в первую очередь коз колем этими препаратами из-за дефицита селена, из-за того, что без селена козы не смогут нормально катиться, у них будут проблемы именно в момент окотов, из-за того, что козлята будут слабенькие, есть возможность беломышечной болезни, то есть это очень страшно, это жутко, до этого лучше не доводить. Поэтому возвращаемся к Е-селену. Состав селена содержится 0,5 мг на 1 мл. И доза у нас на козу 1 мл на 50 кг массы тела. То есть 0,50 мг на миллилитр, грубо говоря. Это приравнивается к 50 кг массы тела козы. А в Седиминум плюс у нас 0,35 мг на миллилитр. То есть 1 мл Седиминум плюс мы можем вколоть козе весом 35 килограмм. Надеюсь, понятно говорю. То есть тут 0,5 мл у нас в Е-селене, миллиграмм на миллилитр, а там у нас 0,35 миллиграмм на миллилитр. Я надеюсь, что все прекрасно знают, что 0,5 мг на миллилитр это то же самое, что 0,50 мг на миллилитр. Вот, следовательно, Е-селен мы колем 1 миллилитр на козу весом 50 килограмм. А если на эту же козу мы будем колоть Седиминум плюс, то Седиминум плюс нам нужно будет на козу 50 килограмм 1,4 миллилитра. То есть не 7,5 миллилитров, как написано, если вы колите теленку, да, а 1,4 миллилитра на 50-килограммовую козу. Вдумайтесь, какая разница, 7,5 миллилитров или 1,4.
В первую очередь у нас все передозировки идут именно из-за селена. Селен – это достаточно опасный препарат, если его передозировать, поэтому с этим лучше не играться. Если вы знаете, что у вас вот именно сильный дефицит, то вы можете завысить дозу вдвое, так как доза завышается примерно вдвое с лечебной целью, либо просто колоть чаще. То есть вы никак не имеете права на 50-килограммовую козу вколоть больше 3 мл. То есть вообще никак не имеете права вколоть больше 3 мл. Сидиминум плюс. То же самое с селеном. Берете селен и приравниваете его к еселену. По селену, по содержанию селена, действующего вещества. То есть давайте я сделаю это за вас. Берем мы 1 мл. Делим его на действующее вещество миллиграммов, то есть на 25 миллиграмм, и умножаем это на 50. То есть на 50 это на вес козы, и получаем 2,5 миллилитра. То есть 2,5 миллилитра мы можем вколоть селена, сидимина. Обычного, не плюс, а обычный сидимин, который мы колем, тот, в котором 0,20 мг на миллилитр. То есть его мы можем вколоть козе в качестве профилактики 2,5 мл на 50-килограммовую козу. Вот вам дозировка. Если у вас уже какие-то проблемы, конечно, вы можете немножко завысить дозу, но лучше этого не делать в принципе. То есть как вообще работает организм козы? То есть если в организме, допустим, такого не может быть, вообще нет селена, вы туда дали какую-то дозу селена, даже минимальную, все, организм запустился, то есть ему уже хорошо, он может дальше функционировать. То есть если у козы уровень селена на нуле, то коза, естественно, погибает. А если у нее, грубо говоря, есть какой-то запас, я так образно говорю, то есть есть какой-то запас, то коза может протянуть дальше, то есть она будет себя чувствовать намного лучше. Это то же самое, я не знаю, как описать, например, человек, который, у него нету доступа к воде, допустим, он где-то в пустыне находится, у него нету никакой воды, вообще совершенно, он очень-очень хочет пить, ему плохо, он изнеможден, то есть он еле-еле ползет куда-то, и тут ему приносят допустим, 5-литровую бутылку с водой, он, допустим, пьет сколько-то, он пару глотков делает, это самые ценные пару глотков. Дальше он пьет, и она уже не так ему ценна, то есть не очень уже нужна ему эта вода, а первые пару глотков, это самые ценные, жизненно важные, жизненно необходимые глотки воды, они человеку, собственно, и спасают жизнь. То есть дальше он всю эту 5-литровую бутылку может и не выпить. То есть, в принципе-то ему ничего и не будет, если он выпьет сколько влезет в него, но они уже не настолько ценны. Поэтому лучше всего вколоть всегда меньше, чем больше, особенно если у козы нет никакой проблемы. Поэтому вот вам дозировка. Сидиминум плюс 1,4 мл на 50-килограммовую козу. Вы можете, если точно знаете, что у вас дефицит, допустим, по йоду, по селену, что-то еще, вколоть 2 мл, ничего и не будет. То есть вообще без проблем взрослой козе абсолютно ничего не будет от 2 миллилитров этого препарата. Но не надо ей колоть 7,5 миллилитров, даже в профилактической дозе. Я не знаю, находились, интересно, те, кто кололи с лечебной целью сколько 12,5 миллилитров, я считала. Интересно, есть вообще такие люди? Напишите мне, если вдруг вы видели, слышали, бывают вообще такие случаи. Мне интересно, как вообще животные, я не знаю, просто как вообще человек способен сделать такое. То есть, во-первых, препарат, который не предназначен для козы, во-вторых, самостоятельно такие ударные дозы жуткие колоть.
Сейчас я вам покажу, как мы кололи моих козочек. Вот, я колю шприцом вакцинатора. Вот, мне так очень удобно. Я ставлю такую дозировку, чтобы, например, одно нажатие там на маленького козленка, 2 нажатия на большую козу. Вот, то есть выставляю вот так, и мне удобно. Если козочка там сильно маленькая, то я пол нажатия делаю. То есть мне это удобно. Я примерно вот так дозирую. Я своих животных знаю. Я там знаю, что они у меня точно не дергнутся, что я точно вколю ту дозу, которую мне нужно. Мне очень удобно шприцом вакцинатором, чем я буду по всем вот козам, там, сколько у меня голов, я их уже не считаю, вот, бегать там, иголки менять, шприцы менять, набирать там каждую новую, пока пару коз колешь, у меня другие уже свалят куда-нибудь подальше, чтобы я их не мучила. Это один шик. 2. Достойте. Это вообще. И тебе заодно. А что думаешь? Особенно. Чего? Фотька. Фотька. Пошла. Стой. Мамочка, здесь. Так. Ну-ка. И что вы сваливаете-то? Все. И куда пошли? Все, ушли. Оставшихся козочек мы потом докололи уже в сарае. Вот. И что хотела сказать. Селена ни в коем случае нельзя давать много, потому что селен – это антагонист меди. То есть, чем больше вы колите козе селена, тем больше она нуждается в меди, и тем выше шансы получить дефицит меди. Поэтому нельзя играться с такими серьезными препаратами. Вы должны дать козе ровно столько, сколько ей нужно, либо даже, может быть, чуть меньше. То есть всегда лучше с такими препаратами дать меньше, чем больше, тем более в качестве профилактики. То есть если бы вы видели, что у вас есть какие-то проблемы, тогда уже да, тогда нужно уже давать там дозу выше профилактической, либо даже лечебную дозу. То есть я стараюсь такие препараты даже там в случае какой-то необходимости с лечебной целью не давать лечебную дозу, потому что козы могут отреагировать по-разному, и всегда лучше сделать чуть меньше, посмотреть на результат, и потом уже, если нужно, добавить еще. Заодно для наших комментаторов, которые спрашивают, как приучить лису к наморднику. Вот просто берете лису, одеваете намордник и гуляете с ней каждый день в этом наморднике. Я лисе одеваю намордник, потому что она у меня очень любит пожрать козлят. Ну, она их покусывает, как бы она хочет с ними играться. Вот, но козлята недовольны. Поэтому гуляем мы в наморднике. И, собственно, приучать особо не нужно, просто берете удобный намордник, одеваете его на лису и гуляете каждый день. Собственно, все. На сегодня все. Всем пока, до новых встреч.